На данный момент проектирование судна невозможно себе представить без создания трехмерной модели. Благодаря трехмерному моделированию мы можем достаточно точно проработать форму корпуса, максимально приближенную к реальному корпусу судна. Также мы можем разработать рабочие теоретические чертежи. Мы можем проработать форму и уменьшить припуски при постройке нашего судна. С развитием CAD-систем создание трехмерной модели стало наиболее доступным и относительно простым. В настоящее время существуют такие CAD-системы. Это ProLinux 98, ProSurf, FeshShip, Multisurf, MaxSurf, Rhinoceros, Autoship, DevCar, Napa, Triban, Paramarin и Foramco. Дальше на слайде вы видите таблицу, где представлены все эти кат-системы и некоторые их характеристики. Характеристики, такие как математическое представление корпуса, начальная генерация поверхности, простота редактирования поверхности, параметрическая генерация корпуса, преобразование корпуса, написание скриптов, отображение кривизны, фотоарлистическое представление потом выполнение каких-то других задач, потом идет обмен данных, дружелюбность интерфейса и в конце это общее впечатление от нашей программы. Несмотря на такое разнообразие, анализ код систем показывает, что процесс создания трехмерной модели остается достаточно сложным и трудоемким.